Интересно, Дед Мороз лезет в окно. Школа номер 10 в центре Бежевца. Красивая инсталляция. Олень его ждет, а Дед Мороз к оленю лезет. Лицей номер 2, уже школа номер 10, красиво встречает Новый год. Смотрите, что творится. Самая оригинальная встреча Нового года. Самая интересная композиция. Новый год лезет в окно.